Пяу всем, вы на моем канале, и сегодня вы впервые слышите мой голос. В общем, если что, меня зовут Аня. Сегодня я буду на месте Повелителя Ветра. И сегодня я буду тратить 500 ее сапфир. Она мне разрешила. Да-да, привет Ютубу. Я одна. Поехали. Сначала купим набор или пэта. Но, скорее всего, купим набор. Набор, эксклюзивные предметы и там что-то еще было написано. В общем, мы уже купили. Сейчас будут давать нам логово и мебель и так далее. Далее купим животное, пожалуй. Ну, я узнала недавно то, что появилось новое животное. Это илийская пищуха. Сейчас мы ее будем с вами покупать. Она похожа на пэта, конечно, немножко. Ну ладно. Так, теперь выбираем ей, ну, так сказать, как говорят, имя. Мисс Красный, Красный, Мисс Золотой или, сейчас думаем, Капитан Золотой Кошка, вот, идеально. Так, да, у меня игра глючит, не обращайте внимания, но потому что я снимала экран через Mobizen, и оно глючит у меня. В общем, вот такая вот она в реальном виде. Ну, милаха, да. Так, теперь, пожалуй, переоденемся, конечно. Оденем свой стиль, который был на Пуме. Сразу. Этот стиль я сама придумала, не ветер придумал. Поэтому вот. Меняем цвет. Пэта я, пожалуй, менять не буду. Так, все, мы переоделись. Теперь я хочу вам показать обзор. Ну, короче, что умеет делать она. Так, вот так вот она флексит, так скажем. Чего вы все сюда приперлись? Ну вон отсюда. Нет, спасибо, я видео снимаю. Господи, я забыла озвучить. В общем, прыгает вот так вот. Не знаю, может, я вам показала, как она лежит. Ну, извините, короче. Вот так вот она у нас сидит. Потом вот так вот спит. Не, я все-таки вам не показала. Вы... Теперь логово давайте с вами покажем вам. Кроличья нора. Много. Ну, это мое старое логово, ну, точнее, ветра логово. Я его переделала, конечно, по-своему. Но мы сейчас другое поставим. Где то, что мы купили. В общем, вот оно, самое последнее. Ну вот, мы уже здесь, да, очень красиво. Ух ты, даже есть какая-то комната мини под деревом, господи. Господи, как сюда влезть? Так здесь же как-то можно полазить. Или нет?